шито то, что мы там получаем. И действительно мы там умираем такими, какие мы есть на сегодняшний момент, и возрождаемся новыми, как феникс. Ни в одной другой национальной культуре нет такого количества сказок, пословиц и поговорок, связанных с баней. Даже у знаменитого выражения «пошел в баню» есть своя история. Знаете, такое выражение есть? Да пошел ты в баню! А ведь это не просто так это выражение появилось. Потому что когда человек в баню идет, он как бы перезагружается, он прочищает мозги. Вся эта дурь московская или какая там из какого бы города выветривается в бане вместе с ударами веника банщика. Один из главных атрибутов русской бани – это, конечно, веник. Его еще называют банная метла. Очень важно, из чего веник состоит, потому что в его составе обычно много травок, и каждая травка для своей болезни. Традиционно у банщика было не менее 10 разных веников. Летом парились можжевеловыми, липовыми и кленовыми. Зимой дубовыми, березовыми и даже кедровыми. Особенно ценились березовые и дубовые веники. У правильного дубового веника должны быть вот такие замечательные листочки, которые смотрят на вас тыльной стороной. Вот сюда, на наружную сторону, солнышко дает целебные вещества, излучает, да? А на тыльной стороне они сохраняются. Поэтому, когда вы приходите в баню, вы распариваете веник грамотно, и потом уже вот эти целебные вещества, дубильные в том числе, при контакте с вашим телом, дарят вам целебное удовольствие. Изначально на Руси строили так называемые бани по-черному. У таких построек были низкие потолки, маленькие двери, и в них, как правило, не было окон. Ну и сейчас я вам продемонстрирую, что такое настоящая баня по-черному. Это когда вы вот так вот открываете печку и